открытие сезона в Днепропетровске 7 мая солнечный день на полигоне лесном то есть в хорошем сосновом бару где большие достаточно площадя и есть где развернуться сторону за которую я играл она называлась Сомалийская освободительная армия то есть для удобства и отвлечения от войск НАТО мы были промаркированы зеленым скотчем что по итогу показало что очень из-за того что очень многие мотали только одну руку была путаница так как непонятно было свой это или чужой То есть техники на стороне сомалийской армии не было вообще откуда у негров какая-то техника техника а именно баги был на стороне войск НАТО, которым они достаточно успешно пользовались. Соотношение с того было примерно одинаково, но, как показала игра, превосходство войск НАТО все-таки доминировало из-за того, что они более организованно и координированно выполняли свои действия. Гранатомет, на который мы возлагали надежды, себя не оправдал. После нескольких выстрелов граната взорвалась внутри, и гранатомет стал дальнейший непригоден для использования на этой игре. Товарищ по команде дал свою радиостанцию. Удачной моей атакой было, когда я долго-долго полз среди елочек противнику в надежде, что они меня не заметят, так как превосходство их было достаточно ощутимое и чаще они меня выносили. Но в этот атаку мне удалось добраться до них и даже результативно убить одного из них.